Добрый день всем. Я Сергей Мец, и сегодня наше внимание, безусловно, привлекает в первую очередь начавшийся процесс по делу партии Исламского возрождения Таджикистана. Поговорим мы также о Дмитрии Тихонове, очередном правозащитнике, которого власти Узбекистана вынудили покинуть страну. Это не самый худший исход. Суд над 13 членами Политсовета ПИФТ, начавшийся в Туджанбе 9 февраля 2016 года, предваряла целая цепь событий. Часть подробностей известна, другая, возможно, так и останется тайной. Причина начавшихся гонений на партию, озвученная официальной властью Таджикистана, мятеж генерала Абдул-Халима Назар-Зода, спонсором которого и идейным вдохновителем якобы является ПИФТ в лице его главы Мухиддина Кабири, на что последний категорически и многократно уже отвечал: «Это ложь, и ПИФТ никогда не ставил себе подобных целей». Чтя условия мирного договора от 1997 года, одним из подписантов которого, кстати, был нынешний президент Таджикистана Эмомали Рахмон. И вот как раз его все эксперты прямо считают нарушителем условий договора и организатором этого кровавого спектакля. И тому есть неопровержимые доказательства. Например, основной постулат римского права «ищи, кому это выгодно», и еще детская сказка про голого короля. Как ни крути, выгодно это единственному человеку в стране, самому президенту, рвущемуся к абсолютной власти, пытающемуся закрепить в Конституции право пожизненного президентства и наследования трона, чему, собственно, и будет посвящен предстоящий референдум 22 мая. И сколько бы власть ни пыталась придать этому фарсу, называемому судом, законный вид, любой гражданин Таджикистана видит, что платье сшито из воздуха. Видят это и международные организации, в том числе Ассоциация права человека Центральной Азии, в заявлении которого прямо и недвусмысленно говорится, цитата: «Обвинение против членов ПИФТ опирается только на показания, добытые под пытками. Законных же доказательств у следствия нет». Конец цитаты. Суд носит закрытый характер, и в этом кроется самое главное, прямое и абсолютно четкое доказательство юридической ничтожности происходящего. Те люди, которые сегодня сидят в зале суда и числятся подсудимыми, на нормальном открытом заседании имели бы возможность заявить о том, что все показания у них выбиты под пытками. Что и сделали бы без сомнений, и никто бы не запретил иностранным СМИ присутствовать в зале суда. Соответственно, эти слова попали бы в заголовки, что очень неприятно в преддверии того самого эпохального майского референдума. Да и вообще имидж Рахмона. И так уже. Ну, было бы, конечно, очень хорошо, если процесс прошел в открытом режиме. Но я думаю, что власти сами понимают, что у них нет доказательств тому, что эти люди являются там террористами, экстремистами. И если впустили бы в суд местных и международных журналистов, то это стало бы еще яснее другим. Так что я думаю, что они просто не хотят, чтобы люди собственными глазами смотрели, как этот судебный процесс пройдет, какие на самом деле у них есть доказательства. Понятно всем, что это политическое решение. Скорее всего, президент Рахмон смотрел на соседние страны и думал о том, что почему у них оппозиции нет, а у меня есть. И вот так я думаю, что просто не хотят, чтобы люди сами посмотрели, как работает их прокуратура и какие факты на самом деле есть или нет у них. Очень важный фактор, что власти не хотят, чтобы озвучили именно о том, что их пытали, когда они сидели в СИЗО. Думаю, что если они могли бы открыто об этом говорить в присутствии местных и международных журналистов, то это стало бы, конечно, намного шумнее, чем это будет сейчас. Что мы, как наблюдатели из Норвегии, когда мы присутствуем в Таджикистане, заметно уже много лет, что хотя Таджикистан тоже репрессивно, как и соседние страны, там всегда было немножко, дали оппозиции хоть чуть места в обществе. Они, конечно, совсем свободно никогда не смогли работать, но, по крайней мере, они до какой-то степени участвовали. Я думаю, что, конечно, никто не знает, что творится в головах центральноазиатских президентов, но Рахмон в последнее время много
ну, часто участвовал в разных саммитах Центральной Азии, в России. Он видит, конечно, что остальные президенты, они у себя дома сильнее, чем он в Таджикистане. Да, и в Казахстане недавно, после жанаозенских событий, полностью закрыли оппозицию и посадили лидеров и так далее. И в Узбекистане, конечно, давно уже нет оппозиции. В Туркменистане, в Темене. Я думаю, что он сам считает, что уже ему пора тоже стать таким же президентом. Эльбаси, лидер нации и так далее. И это удобно сделать, когда вообще в стране нет оппозиции. Надо тоже понимать, что большинство населения в Европе, например, они не знают даже, где находится Таджикистан. И это, конечно, в пользу таким лидерам, как Рахмон, потому что они могут действительно посадить всю оппозицию. И в европейских СМИ это будет, как, ну, упоминает об этом, но большинство людей, они просто не понимают полностью, что там происходит. И, конечно, для такой партии, как ПИФТ, где в название входит исламская и так далее, в нынешней ситуации это тоже тяжело, конечно, поднять какой-то шум в Брюсселе или в Вене и так далее об Таджикистане, к сожалению. Как правило, за последние годы, к сожалению, разные политически мотивированные суды и судебные процессы проходили именно закрытым режимом. Закрытый суд состоялся, например, когда судился и приговорили к очень длительному заключению, судили фигуру оппозиции Заида Саидова, начиная уже почти 2 года назад. И этот процесс не отличается, такое ощущение, что власти боятся, чтобы публика знала правду. Есть такое ощущение, что власти также и не хотят или не желают видеть в составе суда или в зале суда дипломатов и других наблюдателей, журналистов. Это, конечно, очень важная часть, важный аспект любого судебного процесса. Это чтобы члены публики и общественности могли понимать, за что судят, что за обвинение. И мы считаем, что этот судебный процесс чуть ли не самый важный в истории послевоенной, постсоветском Таджикистане. Это 13 или даже больше подсудимых, и если их осудят и приговорят к срокам заключения, мы, как правило, ожидаем очень драматический конец политического эксперимента Таджикистана в мультипартийной демократии. То есть уже уйдут со сцены окончательно важная позиция из Таджикистана. Если власти будут помнить свои обязательства в связи с международным правом, очень важно соблюдать те правила, которые в Конституции сложены. То есть не только чтобы у ПИФТа было право на выражение, свободу выражения, свободу ассоциации, ассамблеи, но чтобы все граждане имели это право. Это часть любого гражданского общества, демократического общества. Я думаю, что есть чиновники, есть политики, есть министры в таджикской системе, которые неравнодушно относятся к своим обязательствам. Таджикистан, например, в мае будет рассматриваться в Женеве перед Советом по правам человека. Я знаю, что есть разные чиновники, которые очень ответственно относятся к таким событиям, к таким процессам. Так что они могут, я думаю, уважать права человека и создавать условия для нормальной демократической обстановки в стране. И с каждым годом мы видим, что политическая сфера, политическое пространство для любого разнообразия, для любого личных инициатив становится еще уже, еще меньше. Это, конечно, очень
проблематичное задание для любого чиновника, который видит свои роли, обязательства и придерживаться международных норм и прав человека, но все равно это их обязанность, это их ответственность, и они должны попытаться, как они могут, выполнять свои задания в соответствии с Конституцией. То есть их присяга – это Конституции, в конце концов, а не президенту. Наша организация и другие правозащитники призывают не только Россию и Иран, но всех международных партнеров, конечно, поднимать эти вопросы прав человека с президентом Рахмона. Мы знаем, что, например, госсекретарь Джон Керри, когда он посещал Душанбе несколько месяцев назад, смог поднять эти вопросы. Но еще другой вопрос – это насколько сильно, да, поднимать. Нам очень трудно спекулировать там за дверями и узнать, что делает Россия и Иран, но мы знаем, что, например, 15 и 16 февраля состоялись переговоры между Евросоюзом и Таджикистаном. Мы думаем, что там, наверняка поднялись не только вот этот судебный процесс, но и само закрытие ПИФТа, объявление ПИФТа террористической организацией. Мы, конечно, призываем и Вашингтон обратить очень серьезное внимание не только на ситуацию с ПИФТом, но и также ситуацию с другими политическими активистами, которые находятся за пределами Таджикистана, которые подвергаются очень серьезным нарушениям прав человека. Это включает случай убийства Умрали Куватова, это включает целый ряд экстрадиций и арестов и задержания активистов, насколько мы знаем, совсем мирных активистов на территории России, на территории Беларуси, на территории Молдовы. То есть это очень серьезная ситуация, которая несет уже многонациональный географический характер. И это требует немедленное внимание всех международных партнеров в Душанбе. Я думаю, что ситуация еще не столько критическая, как в Узбекистане и в Туркменистане.